А вы знаете, что есть очень простой и очень верный способ вернуть себе себя, почувствовать свой стук сердца, почувствовать свою душу внутри. Этот способ элементарно простой. Просто слушай, просто запоминай. Когда лежишь, закрой глаза. Утро, вечер, ночь, неважно. Главное, чтобы ты был расслаблен. Поклади себе 2 ладошки, 2 ладони на сердце, там, где стучит. И просто растворяйся. Чувствуй, почувствуй, что ты живой. Почувствуй, что внутри кипит жизнь. Почувствуй это, побудь со своим стуком. Твое сердце соскучилось по твоему присутствию, по твоему вниманию. Практикуй.